прям сделаем так. Вот этот речитативчик, он придет, он будет добрый, он будет ласковый, да? Ты должна его сказать как можно дальше, чтобы после сказанного сразу спеть «Ветер перемен». Уловила? Да. То есть ты делаешь что? Он придет, он будет добрым, ласковым, потом пустота, и потом ты поешь. А ты сделай наоборот. Там идет брелом, слушаем сейчас фонограмму. Да, кстати, на, я тебе сбросила. Там же идет такой аккомпанементчик. Смотри. И ты мне сейчас... Слушай, слушай. Говори. Он придет, он будет добрый. Ну, успеваешь это. Вот ты должна почувствовать это. Он придет, он будет добрый, ласковый. Ветер Все, поняла? Поняла, ты должна это понять. Потом второй момент. Когда ты поешь наверху, то есть вещь классическая считается. И она не классическая по вокалу. Эстрада, классика эстрады. Ее все прекрасно знают, кто ее только не пел и как ее только не пели. Фонограммы такой точно нет ни у кого, понимаешь? И тебе нужно спеть ее тоже по-своему, и у меня тебе такое предложение. Когда ты уходишь наверх, там же хор поет, как правило, да? Скоро ветер переменится, высокими голосами, а ты сама поешь. Как ты думаешь, вот если все-таки мы включим образ, если мы все это представим, ветер перемен, мы ждем вообще перемен, конечно, в жизни, ждем, это же метафора, да? Но и реально тоже ветер меняется, говорит, вот ветер действительно скоро переменится, и штиль там, допустим, на море наступит, и в жизни у человека наступит, и реально и так, то есть и реально, и философски. Кто это может петь вот этим высоким голосом, которым ты сама поешь, если у тебя нет хора? Как ты думаешь? Кто? Ну кто? Ну включай образ. Кто это может петь? У тебя такой великолепный, чистейший, прозрачный голос там. Абсолютно стопроцентная интонация. Кто это может петь? Ну придумай сейчас образ, я его вижу. Кто это могут быть? Кто может так петь? Нереальный вот хор вот детей, которые поют высокими детскими голосами. А кто это может быть? Не знаю, ангелочки какие-нибудь. Правильно. Это ангелы могут быть. Это могут быть ангелы, они были созданы Богом изначально для того, чтобы они пели. И славили, и прославляли и свет, и землю, и Бога, благодарили за все, что они сейчас есть. Вот представь себе, что ты поешь, но это не ты поешь, это ангелы поют, но это ты поешь. То есть у тебя не должно быть такого состояния, что ой, как мне сейчас высоко петь, все это. Тебе это легко спеть. Ты уходишь в свою головную там стихию, тебе легко петь. Тебе же легко петь, тебе не сложно. Но ты должна это отыграть лицом, как будто ты их слышишь. Ты их слышишь. Ты сама поешь, но слышишь их. Может быть, даже видишь их. Понимаешь? Может быть, даже видишь их. И там очень важно будет в этом месте соединить. То есть там немножечко ты разъединяешь как бы, события. Они совсем идут отдельно. Давай мы это место найдем. Вставай. Тебе тяжело петь. Сидя будет это место. Давай попробуем. Завтра прошлому замен. Смотри, не пой только завтра прошлому взамен. Не пой так. Хорошо. Завтра прошлому взамен. Бла-бла-бла. Не надо так петь. Подождите, слишком громко чуть микрофон, да? Я прибрала же музыку чуть-чуть. Давай немножко потише. Поем еще разок. Не соединяй ноги. Встань свободно как тебе. Стул убери.
должна дотянуть это до конца, проводить даже взглядом их, они улетели. Хорошо. И дальше ты поешь уже, он придет, он будет добрым, ласковым. Давай еще разочек. Давай еще разочек. Больше, когда на октаву ниже поешь, завтра ветер переменится. Давай при дыхании и за нижней ноточкой следи. Я не могу вообще. Нет, ты можешь, если ты поможешь себе. А если мы будем ноги крестиком стоять, тогда мы точно не сможем. Подожди, видеть должна все. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Завтра ветер переменится, завтра прошлому замен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер Умничка. Аккорда не оставила, он рефренится все сначала. Умничка, хорошо. Сейчас просто поменяла местами. Я тебе включила, ты подумала, что я сразу на нее включила. А тебе как удобнее петь? Сначала ниже, потом выше, да? Нет, а как тебе органичнее, а как тебе? А в смысле, как ну, В каком порядке? Сначала высоко спеть, потом, да, сначала высоко спеть, а потом низко. потом низко, да? Да. Ну хорошо. Ну давай споем еще раз с самого начала. Не смотри на меня, я тебя умоляю. Тогда я туда буду смотреть. Ну, хорошо, смотри туда. Хорошо. Ты можешь... Нет, лучше смотри в окно. Я и так туда смотрю. Нет, ты туда встань. И пой. Пой туда. Прямо вот туда. Давай с самого начала. Если ты не видишь картинку, если ты ее себе не представляешь, Представляю. вот представляй. Нет, ну когда ты смотришь в анфас, когда я встречаюсь с тобой глаза в глаза, о какой картинке ты думаешь, если ты видишь меня? Ну какая может быть картинка, Ну, когда кроме там меня у тебя такое. перед глазами ничего нет? Ну, так перед глазами вы, а картинка там. Ну нет, милая моя, нет, так не бывает. Картинка тут, а я вот реально нет. Ты должна только там быть. Только там быть. Я не буду сейчас тебя останавливать. Причем сделай сейчас так, как ты начнешь петь, или сначала внизу споешь, потом ты увидишь ангелов, или ты сразу увидишь ангелов, потом ты споешь внизу. Это дело твое. Как ты прочувствуешь? Ну а то, что там во втором куплете мы не точно знаем, ты сейчас спела. Вот сейчас вот мы когда пели, ты сейчас спела, потому что заморочек не было. Пела и пела. Все, давай. Кружит земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлука
выключаем. Альбиночка, значит, умничка, мне понравилось, какая ты была сейчас. Он не выключается. Не выключается, да? С удержанием просто кнопочку, да? Вообще не выключается. Это правда, он не выключается. Сейчас. Ну, мы сейчас включим базу. Держи, клади его туда, в чемоданчик. Присаживайся, сейчас мы с тобой обсудим это дело все. Смотри. Ты не берешь эти низкие нотки, не цепляешь. Запеви там. А как? Ну, значит, у нас выход только замечание же будет, что мы, значит, не взяли, не по диапазону взяли. Это нужно, значит, поднимать. Вверх у тебя есть, у тебя запас. Ее нужно будет поднять на полтона как минимум. И поднимем ее, потому что с низом ты не справляешься. Это первое. И второе, там вот это место в первом куплете. Ну что ты справишься. У тебя есть запас. Ну, можно я в этой останусь? Нет, ну ты пробуй тогда, поднимай гортань, справляйся. Да, вот я с этим справлюсь. Ну хорошо, справляйся с этим, потому что там кружит, кружит земля, как вниз карусель, и мне числа. Вот это. И мне числа. Ну, либо как-то ты ее не знаешь еще, ты ее не выучил эту нотку, но она не прозвучала. То есть там в запеве было много. Заходите, Марат, да. В запеве было прилично фальшивых нот. То есть там в запеве. Именно вот по причине того, что позиционно как бы не удерживаешь это все дело, и еще сомневаешься в мелодии. Вот в точности интонации, но как оно звучать должно. Это первое. Второе, я тебе предлагаю там подняться, где вращается карусель земля. За вторым разом. А, в припеве? За вторым разом. За первым не надо. Ага. За первым держи ее. Там сотни лет. Земля. В самом-самом конце. Мгм. Ты уловила? Спой. Карусель, земля. Ага. Пока. Найди эти нотки на клавиатуре. И сейчас ты завышала. И это еще говорит о том, что тебе можно поднять. Какие там ноты? Вот, наверное, у нас где-то фасоль, посмотри. Там нет фа диез, там фа на. Немалая секунда, большая. Угу. То есть большая секунда. Вспомни, я тебе включу сейчас. Я же уже выключила этот самый. Я тебе просто здесь на компьютере включу. Второй куплет заканчивается. Земля. Сотни лет и день и ночь вращается карусель, земля. Сотни лет. То есть не надо раньше. Как будто, понимаешь, должно быть такое ощущение у слушателя, что ты не будешь переходить. Земля, земля. Ой, не играй, не строит вообще ничего, я не знаю вообще. Земля. Ты низко поешь. Земля. Солнце, чтобы тебя хватило, только взять дыхание. Ну, большая секунда. Она же в гармонии звучит. Послушай ее. Послушай ее. Мы здесь? Послушай. Она звучит в гармонии.
Слушай. Та-да! Слышишь ее? Вот, просто сделать ее голосом. В самом конце сделать ее, можно голосом сделать. Потом можно добавить немножечко где-то, поняла в каком месте? Добавить, я тебе сбросила на флешку. Ты забрала флешку? Да. Добавить можно в форшлаге, добавить можно где-то чуть-чуть. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Можно сделать чуть-чуть, можно где-то. То есть у тебя два куплета, там два припева у тебя. Подумать, может быть, где-то захочется. Но эти вещи делаются только с натяжением, с хорошим. То есть если ты звук не натянешь, у тебя не получится это. Поэтому я говорю, что чем выше тональность, тем легче делать все возможные украшения голосовые. Потому что если связки провисают, голосовые, звук не натянешь, и тональность если неудобная, то ничего не получится нормально. Завтра прошлому взамен. Придет, понимаешь, да? То есть, может быть, где-то тебе захочется, но этим увлекаться нельзя. Это должно быть действительно украшением. Где-то, может быть, ты применишь это. Поняла? Ну все. Собирайся, одевайся. Уже без 27. Я тебя без текста в следующий раз не пущу. Хорошо. Да. Ты в прошлый раз то же самое мне сказала. И пришла без текста, и я пустила. Ты так подумала, да? А, все равно впустите, да? Да. Не, ну, Альбин, ну это несерьезно. Ты уже взросленькая, тебе надо как-то более ответственно относиться ко всему к этому. Тем более ты собираешься на конкурсе ее петь. А до конкурса осталось 1,5 месяца. Даже меньше. Какого он числа? Он с 23 по 29, и номинация эстрады будет 27 числа, в пятницу. 27 и 28, 2 дня эстрады. Пятница, суббота.